Привет, мои дорогие! Вы на канале Ева Оракул и Таро. С вами Ева. И я сегодня пришла сделать расклад просто на невероятное место. Позади меня практически private вилла с невероятным видом на горе. Там у меня море, позади у меня горы. В общем, сегодня будет расклад, помимо того, что очень, знаете, такой мощный, информативный, интересный на тему вот судьбоносная встреча. Пришли вот эти вот две колоды, представляете? Вот эти новые две колоды. Вот эта новая колода, это моя самая любимая колода мистических моментов. Так вот у нас сегодня будет тема, вот эта судьбоносная встреча с вашим человеком, как вас к ней ведут, как вас к ней готовят. Из этого вы расклада вообще поймете, что происходит, какие-то знаки считаете. Ну, в общем, давайте начинать. Эта колода, вы знаете, уже две такие мои любимые колоды. Это моя старушка такая, самая моя любимая колода, кто давно на канале знает. Обожаю эту колоду. Это новая колода, купила я ее в поездке, тоже, знаете, знаковая. Для кого-то все-таки отыграется момент знакомств за границей. Ну что, давайте начнем. Ой, сразу выпрыгивают карты. Вы посмотрите, сразу что у нас выпрыгивает? Выпрыгивают сразу же влюбленные, понимаете? Сразу же выпрыгивают влюбленные. Сразу же выпрыгивают влюбленные, мои дорогие. Знаете почему? Потому что тема любви, конечно, и старший аркан, понимаете, не просто так. Судьбоносная встреча. Встреча двух людей, которых судьба готовит и ведет друг к другу. И это, знаете, вот череда событий. И вот у меня такое ощущение даже идет, знаете, здесь вот вот мне почему-то сразу про детство вспомнилось. В детстве вы чувствовали как-то себя здесь восьмерка мечей, но мне приходит вот здесь вот как будто бы вы ребенком мне сейчас приходите из потока, что как будто бы даже в детстве у вас были какие-то ограничения, тяжелые ситуации, сложные, жизненные. Вот видите, девушка пошла в белом платье. То есть вы в детстве были, знаете, вот такая очень тонкая юная душа, такая, знаете, очень светлая, но вы проходили очень сложные моменты. И это тоже, знаете, вот было не просто так. Вот вас еще с детства готовили к этой встрече. Это очень судьбоносная встреча двух людей. Вот. Это прям очень-очень-очень интересно. Ну что, так, колоду сейчас мы ее возьмем. Так, какое интересное начало расклада, правда? Но я же говорю, что как будто бы вот видите, все со старших арканов у нас сегодня расклад начинается. Это означает, слушайте, какой здесь классный ветер. Я надеюсь, музыка не будет мешать, никто не пройдет рядом, и я смогу нормально провести расклад наконец-то. Никто меня не будет отвлекать. Самое главное, что мне не жарко. Это очень важно. Я смогу сконцентрироваться лучше. Видите, везде выходят старшие арканы. Почему? Потому что это очень как бы, знаете, вот даже здесь мне идет, что это, знаете, вот встреча космического масштаба. То есть это, знаете, это такая кармическая встреча. Вот у вас в прошлом воплощении, несколько воплощений у вас не было такой любви и таких отношений, о которых ваша душа мечтает, которых вы хотите. И вас к этому сейчас ведут. И вот уже с самого рождения, почему пришло с детства? Потому что с самого рождения вы были очень, королева жезлов, вы были очень сильной натурой, девушкой с запросами. Вы знаете, с одной стороны, вот там не зря приходила восьмерка мечей, и вот здесь четверка мечей. Не зря вот выходят эти карты, понимаете? С одной стороны, у вас, возможно, было много комплексов, вас, возможно, обижали, вас там не хвалили, там, может быть, от мамы особо не было слова. То есть у вас с детства накопилось, на самом деле, достаточно комплексов много и неуверенности в себе. И вы знаете, вот вы с детства, вот у вас эти две энергии. С одной стороны, вы знаете, что вы огромное солнышко, что вы по королеве жезлов достаточно такая, понимаете, женщина со стержем, уверенная в себе, которая может добиваться чего она захочет и идти, знаете, по своему пути и прокладывать этот путь. Но с другой стороны, вас как будто бы с самого детства, вы знаете, как будто бы вас подавляли. Вот, кстати, до сих пор мне вот идет, понимаете, до сих пор это ваше слабое звено, знаете, вот в вашем характере, в вашей судьбе. То есть вы про себя это знаете, что вопрос самооценки, самоценности, критики, все это может очень сильно по вам бить. И если вдруг рядом с вами люди, которые вас обесценивают, или мужчины, которые обесценивают, кстати говоря, да, вот мне шло здесь еще про отношения, понимаете, если здесь люди, которые вас не могут вам давать ту поддержку, опору и быть с вами на одной волне, потому что вы очень необычная женщина, понимаете, вот, видите, я говорю, необычная женщина, выходит звезда, потому что вы очень необычная, яркая женщина, понимаете, и с детства были вы таким ребеночком, понимаете, вот здесь вот вы мне такой, вы знаете, вот вы такой ребеночек, вы до сих пор такой, знаете, такая вот лялечка, такой ребеночек, такой нежный, у вас, может быть, даже, кстати, кожа такая очень нежная.
Вы очень нежная натура. И вот с детства, вот мне идет прямо с потока, понимаете, то ли это отцовская, материнская энергия, и то, и другое. Не зря, кстати, у нас выходили расклады недавно. Разговор с вашей мамой, если вы не смотрели, разговор с вашим папой, посмотрите, там для вас будут подсказки, и вы поймете, потому что там тоже, там шло, что к вам по роду и по материнской, и по папиной линии, да, ведут к вам мужчину. И вот эти вот расклады перекликаются. Обязательно посмотрите их, понимаете? Вот мне идет, что однозначно с детства вас так хорошенько, понимаете, обесценили. И вы потеряли уверенность в себе. Вы как будто бы всю жизнь пытались, вы знаете, воспрять духом, полюбить себя, поверить вообще, что вы чего-то можете достичь. Посмотрите, сегодня карты, вот как они, вот обожаю эту колоду мистических моментов. Она вот это самая моя любимая колода. Я, кстати, вот недавно видела одну колоду, очень похожую на нее, вот надо мне ее приобрести, потому что, конечно, мистические моменты прекрасные, но вот иногда хочется что-то свеженького. Вот, понимаете, вы с детства, хотя были, понимаете, такая чистая, тонкая душа, необычная очень девочка, но из-за того, что вы были необычные, вас обычные часто обижали, понимаете, обесценивали. И даже это шло, вот мне вот зря идет, это шло от ваших родителей, понимаете. То есть ваши родители вам умеренность не внушили. Вот эта уверенность, стержень, она была в вас по вашим кармическим наработкам, понимаете. Поэтому вы, и даже вот мне идет по роду, здесь вот ваша бабушка, может быть, ваша бабушка, вот если смотрят девочки, то это ваша бабушка, если это мужчины смотрят, то ваш, например, дедушка, то есть кто-то не родитель, а вот да, оттуда идет вот такая вот сила характера, да, то есть прям вот такая вот очень сильная, такая, знаете, вот неубиваемая, непрогибаемая энергия. То есть вас очень много с детства пытались как бы уничтожить, обнулить. Ну, как бы во всех смыслах вы не берите это, как бы, знаете, примеряйте это на себя. Кому-то энергетически, кому-то эмоционально, кто-то не получал любви и прям очень от этого страдал, потому что есть люди, которые не получают тепла и спокойно себе с этим живут. Но вы от этого очень сильно страдали, вам этого не хватало, вам это нужно было, понимаете? И вот по колесу фортуны, понимаете, идет вот сразу же, вот карта сегодня, ну просто, во-первых, сколько старших арканов выходит, посмотрите, я же говорю, вот не зря из потока мне пришло, что это судьбоносная встреча двух людей, которых судьба просто ведет друг к другу. Ну, невероятно. Посмотрите. Колесо фортуны и семерка жезлов. Вот это вы, понимаете, вы всю жизнь вырывались из этих комплексов к счастью, к свободе, к настоящей любви. Вот это вот, понимаете, вот у вас вся судьба, вся ваша жизнь, и даже вот эти непростые моменты в детстве, они как будто бы вас сделали еще сильнее, понимаете, потому что вы изначально, королева жезлов, изначально у вас очень сильный характер и очень сильная как бы такая воля, понимаете, к счастью, к победе. Поэтому вас судьба таким образом как бы закаляла, понимаете. Здесь вот видите колесо фортуны именно в женской натуре. И видите, у нее там сердце. Ваше время пришло, то есть сердце будет раскрываться. Вас, встреча с этим человеком, судьба ведет, понимаете, закаляла вас, ваш характер и заставляла вас пробиваться, не соглашаться на меньшее, понимаете. Вот это вот какие-то комплексы, чувство неполноценности, что я недостаточно хороша. И вы вот, мне, кстати, идет, вот понимаете, вот сразу же приходят карты подтверждения. Вы все детство и всю жизнь, возможно, понимаете, пытались заслужить любовь. Вы пытались заслужить любовь, вы пытались как-то приспосабливаться, вы какими-то ухищряющимися положениями, неудобными для себя, даже страдая, пытались как-то восстановить себя, свою самооценку и вообще себя как-то, знаете, починить вот себя, понимаете, как-то вот туз мечей, какой-то, понимаете, вот все время вы пытались найти ключик, новую идею, новую, как бы, новый смысл, как сделать себя такой, знаете, женщиной, способной любить, которая, как бы внутри у вас это есть, но ваши обстоятельства внутри, как будто бы, обстоятельства снаружи, люди снаружи, все, кто вас окружал, они как будто бы вас испытывали, понимаете? И вы таким образом не потеряли себя, понимаете, опять выходит королева жезлов, вы себя не потеряли, вы наоборот стали еще заметнее, еще ярче, и вы научились вообще, как бы, знаете, как-то очень классно себя, во-первых, свои границы отстаивать и отсекать лишнее, понимаете, поэтому вот сейчас такой вот момент, понимаете, к вам ведут вашего человека, судьбоносная такая встреча, потому что вы начинаете совершенно новый сейчас путь. И вообще, знаете, вот совсем недавно, кстати,
совсем недавно у вас начался, знаете, вот вам казалось, что когда-то тогда у вас началась новая страница жизни, но нет. Сейчас, последние, даже вот, может, недели и месяцы, вы понимаете, что у вас какая-то вот черта такая проведена, начинается какой-то новый этап. Вызрело в вас это решение. Вы сейчас поняли, что нет, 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 все. Даже то, что вы совсем недавно думали, что это истина, что это то, к чему я иду, это тот мужчина, к которому я иду, понимаете? Вот мне сейчас идет, что совсем недавно у вас как будто бы иллюзии рухнули, какой вам человек нужен, понимаете? Очень интересный сегодня расклад, слушайте. Королева мечей. Смотрите, вышел король мечей, и сразу же выходит королева мечей. Потому что, знаете почему? Потому что где там у нас был этот король мечей, да? Сейчас я его уже не найду, ну, неважно. Вы его помните. Такой самурай. Самурай. В таком кимоно он был. Понимаете, почему? Почему это шло? Что у вас, понимаете, вы сейчас приподнимаетесь на ситуации и начинаете смотреть немножко по-новому. Королева жезлов, королева мечей. Вы сейчас, понимаете, у вас такой большой прошел процесс перезагрузки, переосмысления. Вы сейчас настолько по-новому взглянете вообще на мир, на себя, на мужчин и людей, что интересно, этот синхронный процесс король мечей, он выходил и на тот образ мужчин, который вы смотрите, и на вашего мужчину, потому что, понимаете, вот мне идет, что вот синхронно это идет, синхронно, потому что ваш мужчина, понимаете, ваша вторая половинка, он точно так же с детства, он тоже в детстве пострадал, у него тоже в прошлом были очень темные, тяжелые, болезненные времена. Понимаете, и у него там тоже, понимаете, возможно, тоже по материнской линии, он тоже по женскому роду от мамы какой-то любви не получил, или там были какие-то очень сложные отношения с мамой, поэтому сейчас ему давались очень сложные отношения. То есть вот мне идет, что вот это два человека, которые в детстве могли сломаться, или как-то жизнь их могла сломать, но они не сломались, они наоборот, знаете, как будто бы свои как бы слабые стороны в сильные стороны, как бы, вот, смотрите, видите, вот он вышел, понимаете, я хотела бы, этот король мечей, видите, он про него вышел, потому что вот это ваша вторая половинка, ваш мужчина, судьбоносный ваш мужчина, понимаете, он, вот, и, кстати, недавно был расклад две половинки, понимаете, это вот даже как продолжение вот мне идет такое сейчас, потому что очень похожая энергия, но здесь, как бы, понимаете, здесь даже мне акцент идет на том, что не две половинки, а о том, что два человека, понимаете, у них похожие были более похожие уроки, похожие ситуации, и благодаря этому они друг друга, понимаете, они друг к другу как бы притягиваются максимально. Знаете, как вот говорят, что противоположности притягиваются, но здесь наоборот, здесь как бы, вы знаете, вот с одной стороны вы разные, инь-янь, да, но с другой стороны у вас есть вот этот вот росток, стержень одинаковый, когда вы оба пробивались к свету, пробивались к любви, понимаете? Вот, и парочка пришла. Сейчас где-нибудь тут рядом сядут, похоже. Ну, не знаю. Парочка идет. Представляете, вот только я сказала, что вы как два собака-пара, понимаете? Вот вы два собака-пара. Что он, что вы. Но всегда у меня на раскладах стоит мне что-нибудь такое сказать, так сразу же Вселенная подтверждает. Вселенная подтверждает. Ну, посмотрите. Ну, посмотрите на это. Ну, вот что я могу тут еще добавить? Два сапога пара. Люди, которые проходили одни и те же уроки, и даже сейчас вы потом, когда встреча у вас произойдет, вы начнете говорить, а со мной происходило то, а со мной происходило то, а я делал то, а я делал то, и вы будете просто поражены, что человек проходил что-то похожее, или, знаете, бывает такое ощущение, что он или там думал об одном и том же, бывал в тех же местах, с ним случались похожие ситуации, похожие эмоции, чтобы как будто бы вас сделать, понимаете, вот вас сплести, вас сделать как бы едиными, похожими друг на друга, понимающими друг друга, понимаете? И вот это вот как будто бы друг на друга вы притянетесь. Очень интересно, слушайте. И вот не зря колода Desire, понимаете, вот здесь вот лебеди, там лебединая такая любовь, мы сейчас на нее посмотрим, да? То есть вас ведут друг к другу, и на самом деле вы друг для друга очень желанные будете, потому что такое будет, понимаете, узнавание, и у обоих есть желание стабильности уже, у обоих есть желание стабильности, счастья, вы знаете, такого спокойного, семейного, такого гнездышка, такого комфортики, такие, знаете, комфортные такие отношения, в которых, вот, знаете, как-то все очень мягко, классно,
Здорово. То есть вот в отношениях, где нету вот этих тревог, никто никого не ранит, понимаете, в безопасности. Вы оба, и он будет чувствовать себя в безопасности рядом с вами, и вы с ним. То есть никто ни от кого не защищается, никто ни на кого не нападает. Нету никаких вот этих моментов борьбы, понимаете. Ну, императрица, понимаете, сразу же выходит. Тоже, видите, вот старший аркан. Сегодня все по старшему аркану. Очень ключевые события. Вы будете для него ключевая женщина, и в вашей женской судьбе это очень ключевой момент. Потому что вот все эти силы, все эти знания, весь тот опыт ваш женский, и даже вот те детские, помните, ангел в клетке выходил, да? Все эти ваши раны, вот сразу же подтверждение, видите, не могла эту карту найти, вышла другая. Вышла сразу же девятка жезлов. Она говорит, что сколько вы прошли испытаний, сколько вы взлетов и падений прошли, это, знаете, не пересчитать просто по пальцам, понимаете? Чтобы вы стали вот такой вот женщиной. И только так... А что там у нас сзади выходит? А, ну интересно, что тут? Вы представляете? А я думала, там нету карты. Представляете? Император и императрица. Но вы понимаете? Вы представляете? И эта колода новая. То есть она сколько была перемешана, она сейчас вышла. Вот я ее мешала, представляете? И, прячется. Вот понимаете? С два сагапара. Вы одинаковые, понимаете? Каждый по-своему прошел свой путь. Просто. Это вообще, ну вот представляете, я вот смотрю, я просто в шоке, такого никогда. Вот просто вот как карты говорят и откликаются на тот поток, который идет, вы понимаете? Вы прошли огромный путь, но это вас как женщину максимально раскрыло, сделало вас очень интересной, очень мудрой, очень опытной. И понимаете, вы настолько сейчас научились, вот пройдя тот опыт, отстаивать свои границы, что просто, ну вот к вам не подлетит никакая, знаете, какая-то муха, вот мне почему-то такой образ, не подлетит ничего такого, понимаете, только вот такой мужчина может войти в ваше поле. Даже если какие-то будут контакты, общения, но это надолго не задержится, понимаете, ваше поле, ваша аура сразу будет срабатывать как сигнализация, понимаете? И он точно такой же человек. Он человек, который научился держать поодаль тех людей, которые недостойны, тоже пройдя свой путь, понимаете? Он тоже знает себе цену. Вот это два человека, которые знают себе цену, которых когда-то обесценивали, когда-то ранили, когда-то не любили, и они теперь знают цену любви, цену уважения, цену взаимоотношений. Понимаете? Удивительный союз двух людей, которые поняли, что такое ценить друг друга и быть в уважении и равенстве, в партнерстве, понимаете? Вот может ли кто-то здесь кого-то подавить, понимаете? Может ли здесь кто-то кого-то обесценить? Здесь есть уважение, здесь есть взаимодействие двух равных, высокопоставленных фигур. Почему-то слово идет такое, знаете? Потому что вы сами себя теперь уже высоко ставите, высоко оцениваете. И вот и он такой же человек, понимаете? Он столько всего прошел, чтобы стать таким. Ну, император и императрица. Ну вот как я назвать этот судьбоносная встреча, понимаете, император и императрица, понимаете, люди, которые, это старший аркан, на него и на вас, понимаете, и карта мира сразу, понимаете, тоже старший аркан. И для обоих вот эта встреча, она, понимаете, как будто бы наконец-то начнется та самая жизнь, которую я ждал. Причем такое может быть, вот мне почему-то идет из-под, как будто бы, знаете, вот сначала была первая половина жизни, и она казалась очень сложной, простой, казалось, что, ну, как бы, наверное, на этом все предел. Но потом будет вторая часть вашей жизни, то есть у вас как будто бы у некоторых людей самый яркий и активный, такой, знаете, счастливый, это первая часть, допустим, жизни они вспоминают, а потом как-то на убыль. Так у вас как будто бы вот эти колдоебины какие-то, мне слово идет, знаете, такая неровная дорога, ямы, сложные ситуации, они были в первой части, понимаете, такую отработка кармическая. И уже во второй части жизни, да, сколько бы вам ни было лет, понимаете, вот там уже идет счастье. Потому что позади, конечно, очень много потерь, разочарований. И что и у него, что и у вас, пятерка мечей, в партнерстве, в отношениях были очень-очень болезненные отношения. В отношениях, в которых унижали, возможно, даже были какие-то насильственные ситуации с физическим насилием, с моральным насилием, знаете, вот такое идет слово, состояние, вот тебя постоянно выбивали из колеи, ты только вроде себя как-то соберешь по кусочкам, тебя разрушили. Вот, вас постоянно разрушали. Вот, это были разрушительные отношения, слово не могла найти. Понимаете? То есть вроде ты жил, но жил полуживой. Вот такой вот прям идет. Боже, как интересно. Ну, давайте еще посмотрим, что же еще судьбоносная встреча, как вы сейчас можете еще понять, что она вот-вот накануне, что еще, как еще готовится эта встреча.
Интересно, я сегодня одела, кстати, вот что-то мне сразу сейчас пришло, я обратила внимание. Во-первых, я сижу на какой-то вообще, где-то вообще там, в небесах практически, да, на какой-то горе. Позади меня что-то такое, знаете, вот частная вилла туда, куда не все могут допуститься. Вот понимаете, здесь поэтому и шло, жрица, понимаете? Или что у нас здесь? Подождите. Да, жрица. Вот посмотрите, место, куда не все допущены. Это очень, понимаете, вот даже эта встреча, это встреча двух очень духовных, зрелых людей, которые, понимаете, они уже умеют делать магию своей жизни. Что он, что вы, люди, которые научились, знаете, вот не просто жить, а жить осознанно, жить, творя какую-то жизненную магию, такой внутренний диалог со своим высшим «я» абсолютно налажен, что у вас, что у него. Особенно у вас, понимаете, вот вы именно этим притягиваете такого отношения. Что я хотела сказать, почему-то мне пришло про кофточку, да, что у меня сегодня такая вот полупрозрачная кофточка, понимаете, вот как будто бы и вы сейчас, вот ваша истинная натура, да, вот это эксклюзивная, вот как это место, эксклюзивная ваша натура, она скрыта, и ее может почувствовать, увидеть только человек тонкий и знающий, понимаете. Для какого-то простого человека, да, не глубокого, это будет очень поверхностный взгляд. Он не сможет за этим что-то увидеть. Вот то, что там не такое идет, даже здесь вот открывается, да, он не сможет за этой оболочкой увидеть суть. Вот, сразу, видите, я же говорю, что не сможет. Вот эти будут подкатывать к вам. Даже вот, кстати, недавно был расклад, по-моему, какой у нас был расклад, что вы писали... Вы звезда, вы особенная, по-моему, был расклад у нас, да, какое-то время назад на канале. Недавно, потому что для меня вот это, знаете, вот я в потоках теряюсь, для меня я теряю поток времени. То есть я когда вот вспоминаю потоки расклада, мне какие-то вот нюансы, потому что я буквально на следующий день уже даже не помню, о чем расклад, я сама потом включаю пересмотреть, что я там говорила, потому что я же в потоке говорю, это же я не сижу там, не читаю сочинения, я просто вам перевожу, да, вот как тексты переводишь, точно так же я перевод делаю, да, того, что я вижу. И вот понимаете, вот сейчас вот такие вот мужчины, и вы там писали в комментариях под этим видео, вы звезда, что типа, ну боже, как надоели эти жезловые наперевес этим жезлом, эти мальчики, которые подкатывают, или мужчины, понимаете, по несерьезному. Понимаете, вот эти вот мальчики по несерьезному, они скоро перестанут вас замечать, понимаете. Даже если они будут вас замечать, то они из этого вашего поля будут просто, как пришел, так и ушел, понимаете. Сегодня, боже, ну слушайте, сегодня здесь вот эта колода, я ее обожаю. Ну вот посмотрите, здесь... Мне очень нравится, что здесь, вот видите, король кубков и король кубков. Он, видите, два короля кубков, вы и он. Ну, смотрите. Вы когда-нибудь видели такое? Именно на этой колоде. Но один король кубков в женской фигуре, одна в мужской. Понимаете? Вот вы и он. Посмотрите, вот видите, он держит корабль, который входит в вашу бухту. Понимаете? И она здесь у сердца тоже держит, видите, вот кораблик, и он. То есть инь-янь, совпадение на 100%. И вот сейчас, как вас встреча может готовить, вы можете чувствовать, что к вам могут подкатывать очень много мужчин. Понимаете, очень много мужчин к вам по магу могут подкатывать. И вы сейчас очень, знаете, такая привлекательная, очень интересная для всех, яркая. Но не каждый вас сможет потянуть, понимаете, это будет сразу же эти все мальчики будут, они от вас будут, понимаете, отскакивать. Сейчас посмотрим. Вот это мне главный такой признак еще идет сейчас, что вы поймете, что это ваша встреча сейчас такая, знаете, вот важная встреча сейчас готовится. Как птичка тут раскричалась, слышите? А вот сидит прям воробушек, птичка, воробушек сидит. Что-то хочет сказать, вот понимаете, и карта тоже мне сейчас. Что-то еще есть, какие-то знаки, что вы поймете, что сейчас вот это вот уже, понимаете, вот это близко, вас готовят к этой встрече. Во-первых, у вас сейчас может такое быть, что в жизни как будто бы все из рук валится, все, вы понимаете, такое ощущение, что вы что-то очень долго строили, какую-то жизнь свою, какие-то отношения, у кого-то даже, может быть, сейчас быть в отношениях, пытается эти отношения, как бы, знаете, скрепить, не дать им развалиться. А кто-то недавно вышел из отношений, в которых было очень сложно. Вот. Но сам факт, что здесь такое ощущение, что вот вы или проживали совсем недавно, или сейчас проживаете момент, когда просто вся жизнь рушится. Тут это касается не какого-то одного момента, понимаете? Опять же, сегодня вот все по старшим арканам идет, понимаете? И вот только младшие арканы, они как дополняют немножечко. То есть очень судьбоносный период жизни, конкретный такой, знаете, вот где все перестраивается в вас. Боже, ну как он, что? Ну что ты хочешь сказать? Говори. На меня смотрит и вот такие...
Вот, и тут такой интересный момент получается, уже сбилась я, что с одной стороны идут разрушения, но тут же, понимаете, на это приходит туз жезлов. Новые какие-то будут идеи, эти жезлы, новые жезлы, новые жезлы тоже, понимаете. Оговорочка по Фрейду, понимаете. И новые жезлы, и новые шансы. Хотела я, вот, понимаете, вот это вот эм, ваша Ваша вот эта вот натура, вы знаете, мне так идет. Вы даже, вы знаете, вот вы такая вот, не зря с детства там ангел в клетке сидел, понимаете? У вас такие крылья, вы такая мощь, вы такая можете быть дерзкая. Он даже бы раскладывал, да, вот сердцеедка. Вы можете быть очень скромной, элегантной девушкой, а потом вы как что-нибудь ляпнете, как что-нибудь скажете, как что-нибудь сделаете, понимаете? То есть вы такая императрица, понимаете? Императрица, она как вот такая шальная, она может себе позволить все что угодно, понимаете? Она может и так, и так, и так. У нее есть огромная сила, уверенность в том, что она делает, как она делает. Поэтому новые жезлы, новые шансы, девочки. Но жезлы, которые вам будут сейчас уже не по масти, они будут, понимаете, просто вот как бы из вашего поля отталкиваться. Но тут еще штука в том, что видите, здесь у нее вот книга, из нее цветок распускается, да, то есть я же говорю, что тут еще вы из тех разрушений, из тех событий очень много сейчас извлекаете, до сих пор еще извлекаете эти уроки, и вы как будто бы вырабатываете новую стратегию жизни, вы думаете, так, вот, вот знаете, вы даже так это можете себе говорить, так, окей, было так, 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 так. Нет, что-то вот такое идет. Понимаете, у вас какие-то внутренние диалоги, такие переоценки, понимаете? Вот все сегодня по старшим арканам. Посмотрите, карта смерти выходит. Именно на этой колоде, это, знаете, вот это не смерть, а это расцвет. Это вот абсолютная карта здесь трансформации. Ее никак невозможно прочитать. Ну, что я могу сделать, понимаете? Если у вас сейчас судьбоносный момент, понимаете, перехода из одного этапа в другой, понимаете, как будто бы вот вся ваша первая часть жизни была для подготовки, а следующий этап жизни для того, чтобы наконец-то случился ваш настоящий расцвет, потому что ваша ценность растет, вы наконец-то начали понимать, какая вы, какие у вас, понимаете, возможности сейчас начнут открываться перед вами, шансы, все дороги начнут открываться, потому что вы вырвались на свободу сейчас. Вот те разрушения, отношения. Боже, ну вот что идет? Вы посмотрите, вот я просто вот колоду держу, и карты вот так вот выскользнули. Понимаете, вот эта встреча, она идет как бы, знаете, очень мягко. Вас как бы готовят после разрушений, после каких-то тяжелых испытаний, у кого-то переезды, кто-то разводы переживал. Кто-то мне идет такое ощущение, что как будто бы вроде что-то раньше нравилось, а тут вообще перестало все нравиться, вообще непонятно, чем заниматься, как жить, понимаете? Но вас это ведет к тому, чтобы у вас, понимаете, вот исполнение вашей мечты о любви случилось. Ну, боже, ну какой классный сегодня расклад, девочки. Ну вот эм, вас как будто бы, знаете, вот так вот спокойненько сейчас ведут. Вы ждете, знаете, такого резкого, хоп, разошлись, встретились. Нет, сейчас такой процесс идет очень мягкий, нежный, понимаете, вот он прям очень такой обволакивающий, постепенный процесс, вас готовящий к этой встрече. Вас просто ведут. И вам даже очень кажется, что-то в моей жизни последние несколько лет было не так, что как-то все перекосилось, понимаете? Но это не перекосилось. Оно просто... Просто посмотрите. Интересно, кстати, сегодня, видите, карту, сколько я колоду мешаю, сколько я на ней работаю, сколько я на них делаю консультацию. Но сегодня выходят император за императрицей, туз кубкой, двойка кубков. Понимаете, вот все как будто бы вторит друг друга, повторяет. И вот эта встреча этих двух половинок, понимаете, вот вы вторите друг друга, вы дополняете друг друга, понимаете, здесь как будто бы карта вот только какой-то шанс, только какое-то новое чувство, пробуждение новых чувств, новая воля к жизни у вас пойдет, понимаете, и сразу же вот на эту волю в жизни приходит вот, ну, самая лучшая карта о любви, которая может, понимаете, здесь происходить, вот она здесь. Ну вот что здесь можно еще добавить? Сейчас просто, понимаете, вот после тех моментов, которые у вас были непростые, я сказала, что последние годы у вас вот такое ощущение было, знаете, как будто все с ног на голову перевернулось у вас. Вроде казалось, что все налажится, все не так плохо, понимаете? И вроде какая-то даже, может быть, это попахивало какой-то такой стабильностью, но вам в ней стало настолько удушающе тесно, вам настолько стало плохо, вам настолько стало не по себе, как будто бы, знаете, такое ощущение, что меня уничтожают. Я живу, но я как будто бы изнутри уничтожаюсь. А я думаю, что меня эта птичка отвлекала. А представляете, я теперь поняла.
Потому что вот эта колода, представляете, я вот про нее, вот она меня зовет. А эта птичка меня пыталась мне вот достучаться до меня. Ева, Ева, ты же забыла. Причем у меня, кстати, вот эта колода первая пришла. То есть, когда я подумала про этот расклад, первая вышла ко мне, понимаете? Вышла ко мне вот эта колода. Вы же какая она малютка, какая она нежная, понимаете? Вот вы такая малютка нежная. Я же говорю, вот у вас даже кожа такая нежная, душа у вас нежная. Вообще я такая очень нежная натура. Вот эта колода, если бы вы знали, какая она легкая, она такая вот после вот этой, понимаете, ох, тут прямо, понимаете, том, тут можно просто про вас написать историю, понимаете, вашей жизни, сколько дорог вы прошли. А это такая, понимаете, уже такая на десерт. Такой панакота. Панакота. Такая, понимаете, легкое мороженое, воздушное что-то. Ну, потому что, видите, ну вот сразу же выражение оракул. Понимаете, вот я обожаю эту карту, потому что здесь написано оракул, Ева оракул. Вы сейчас смотрите этот расклад со мной, и вы чувствуете, как будто бы даже вот настройка идет. Вот вы как будто бы этим раскладом притягиваете в свою жизнь. И вы расставляете по полочкам, и этот расклад как будто бы, знаете, подтверждение. И вы даже про себя так думаете, я это все уже чувствовала, Ева, я это все чувствую. Пишите в комментариях, кто вот прям почувствовал этот момент, потому что вы такая уже, вы это вот слушаете, что я вам тут рассказываю, и вы такая, я все чувствую, понимаете? Очень красивая карта, смотрите, какая она классная. Понимаете? И вы на раскладе сейчас сидите на этом, слушаете его здесь онлайн. И как будто мы с вами за столом. Кстати, у меня сейчас, обычно я там сижу, у меня большие столы. А видите, у меня сейчас стол. Вот у меня, вы, наверное, не видите, я вам покажу в конце, кто досмотрит расклад до конца, увидит этот прекрасный, невероятный вид просто на миллион. Нет, не на миллион, на миллиард. Невероятный. Вам обязательно покажу в конце. Вот. Так, чтобы просто не сбиваться. Сейчас, если я возьму камеру, то я собьюсь. Так, смотрите, значит, вы пришли на этот расклад, вы его слушаете, и это сейчас, знаете, как подтверждение. Я так и чувствовала. Вот я интуитивно в глубине, я так чувствовала, что оно так и есть, понимаете? Change, изменения. Вот, понимаете, эта карта, вот она сразу, помните, когда я колоду открыла, она тут же выходила, видите, этот лебедь? То есть такой пунктик, вот этот лебедь, когда по воде вот это он или приземляется, или взлетает, какие всплески воды, да, то есть это такая очень бурная, громкая, это самое громкое, что делают, да, вот эти вот лебеди, когда они взлетают, да, это очень ярко, красочно. Вот у вас сейчас эти перемены, они могут быть достаточно громкие, значимыми такими, знаете, вы можете их ощущать. Я же говорю, то есть эта трансформация не такая, не по легкости, то есть оно происходит медленно, плавно, но оно так очень значимо, очень ярко, очень громко в вашей судьбе сейчас проигрываться. Пишите в комментариях, очень интересно, как. Пишите вообще свои комментарии, что вы чувствуете. Отправляйте какие-то, знаете, свои эти посылочки мне, чтобы я понимала, что вам срезонировало. Мне это очень важно. Вот. Смотрите, сразу же выходит карта здесь релакс, но вот она мне сейчас в этом раскладе приходит и подтверждает просто, понимаете, то, что я уже сказала, что когда вот встреча произойдет, наконец-то это будет человек, с которым вам будет комфортно. То есть у вас очень часто, вообще я смотрю, вот кто смотрит этот расклад, практически у всех это были отношения, в которых нужно было как-то подстраиваться. Ты не мог быть до конца собой. Ты, чтобы сохранить эти отношения, жертвовал собой, понимаете, вот у вас была вот эта жертва, она с детства шло, вот у вас же с детства эта программа на жертвование собой, на предательство себя для того, чтобы эти отношения сохранить, понимаете, так вот к вам идут такие отношения, где вам не нужно будет, и он спокойно проявляется, видите, вот он цветок спокойно проявляется, и вы спокойно проявляетесь, и вы спокойно можете идти по дороге жизни, понимаете, и даже вот между водой и сушей, на разных стихиях, в разных ситуациях будете чувствовать себя спокойно. Сейчас я вам покажу мельком, очень красиво, там такая яхта стоит огромная. Ну, а видео, прям, знаете, вот сниму панораму, ну, очень красивое место, очень красивое, в Телеграм закрыт свой выложу обязательно. Кто хочет, присоединяйтесь, да, там такая, вполне себе такая доступный способ быть ко мне ближе. Там есть и энергетические расклады, и за кадром, и таро прогноз на неделю, и карта дня, и какие-то всякие мои женские дела, все, что я делюсь. В общем, приходите в закрытый телеграм-канал, ссылочка есть в описании. Вот. И что я еще хотела сказать? Ну и, конечно же, личные консультации. Кто пробовал, тот знает, как я считываю буквально с нескольких ваших слов голосового сообщения. Все у вас очень полезно. Делаю, у меня консультация очень такая обширная, то есть я делаю из потока чтения.
по той информации, которую вы мне даете, по вашему по информации, по вашему голосу, да, я считываю, девочки иногда удивляются, прям как так, Ева, ты такие слова так подобрала, так, так меня это классно описала, да, вот, и делаю параллельно еще и на картах Таро мы все смотрим, то есть это очень такая обширная, интересная работа, поэтому приходите, с любой темой можно ко мне прийти. И смотрите, к нам тут же приходит вот здесь все-таки пока еще, видите, вот сейчас такой момент, вот это, знаете, вот рывок вы делаете сейчас скачок. Не зря вот карта башня выходила, да? То есть сейчас такой момент, вам нужно, правда, вот сделать, знаете, такой переход из одного момента, из одной жизни в другой. И действительно, знаете, как тело может рассыпаться, немножко побаливать что-то, что там заболело, там заболело. Потому что у вас сейчас идет какая-то, знаете, такая перестройка внутри, перетурбация внутри идет у вас к подготовке к этой встрече. Вот вы, главный такой сигнал, что вы можете чувствовать, что как будто бы вот вы как будто бы перепрыгиваете, как будто бы в неизвестность. Смотрите, какая счастье, идеалистическая картинка, понимаете? Тут еще мне эта подсказка идет, что вот у вас сейчас, понимаете, такая еще, вас как бы готовит встречу, вы сейчас сами чувствуете, что нужно свою жизнь наполнять счастливыми моментами и себя делать счастливой. И сейчас эти лето, может быть, вы пойдете к воде, вот у меня сейчас там вода, понимаете, какие-то люди, какая-то радость, какое-то вот наполнение. То есть вы будете чувствовать, что чтобы притянуть счастье, мне самой нужно быть счастливой. Вы вот, знаете, словили это. Это не просто как бы умом, вы словили это как бы своим внутренним состоянием, вашим сердцем вы это словили. Вот. Поэтому встреча, конечно, уже просто. Вот все карты сегодня показывают, понимаете. Но самое главное, что, понимаете, нам победа, success. Вы придете к этому. То есть этот путь вы пройдете, и он будет успешным. То есть эта встреча, она произойдет, понимаете. Ну, вы понимаете, вы создадите однозначно с этим человеком семью. То есть это будет родственная душа. У меня, кстати, был расклад. Вот там, кстати, выходила эта карта родственная душа, да? Родная душа. Посмотрите, у меня был этот расклад. Оставлю ссылочку, если не забуду. Поэтому, понимаете, вы с этим человеком вот как семья. То есть у вас в семье в детстве не было той семьи, которую вы хотели, а с этим человеком у вас будет именно семья, вот эта родственность, вот эта теплота, что можно собираться, обсуждать и быть собой, быть расслабленным, быть в таком тепле, понимаете, вот это тепло вы получите, которого вам в детстве не хватало, и вообще всю жизнь, я смотрю, не хватало. Знаете, вы всю жизнь искали это тепло, вот это вот ощущение покоя, вот это, что можно так к человеку прижаться и быть вместе. Вот это вот такое вот прям чувство, понимаете? Экшен, делание, экшен. Вот. Ну, видите, тут в ваших все руках. Вы строили всю жизнь, вы этот домик создаете, понимаете, этого счастья. И вы идете к этому. Вы сейчас по кирпичику складываете себя. Поэтому ваша встреча неминуема. Понимаете, нам показывали карты, что там у нас, понимаете. Вы сейчас идете в процессе к этому. Паша Жезлов, вы сейчас на пути к этому. Вот эти две карты делание, и сразу же на этой колоде выходит Паш Жезлов. Вы сейчас прокладываете этот путь, вы идете. Поэтому, ну, опять выходит. У вас все получится, понимаете, встреча произойдет. Эта карта просто подтверждает очень классно все, что мы говорили на первой колоде. Давайте вытащим на обоих колодах карту совета, посмотрим. Выбор. Вот видите, как интересно. Похоже, вот то, что я не зря говорила, что сейчас и он, и вы стоите перед выбором. Кто-то еще не вышел из отношений или, знаете, вот не до конца выбрал, там, не знаю, где жить, что делать, как там что. А кто-то еще, знаете, вот сомневается в тех отношениях, в которых есть, там, сохранять их или уходить. Или, может быть, быть или не быть, вот в чем вопрос. Неважно, чего это касается работы. То есть у вас сейчас, в принципе, сейчас вот вы можете понять, что у вас есть такой знак, понимаете, вот совет вам. Вы сейчас стоите перед выбором на развилке вашей жизни, понимаете. И вот то, что вы выберете, понимаете, душой, сердцем, это очень важно. Понимаете, вот это очень рискованно. Это путь, понимаете, такого эквилибриста человека. Не зря выходили император, императрица. Люди, умудренные опытом, сейчас идут на очень рискованный шаг в своей жизни. Они хотят взять просто, вы знаете, такой джекпот своей жизни. Ну, понимаете, что говорится, кто не рискует, тот не пьет шампанского. Поэтому вы с ним оба люди, которые прошли огромный путь. И сейчас на последнем, как бы, знаете, вот скачке вы не струсите, вы пойдете вперед. Ну, семья снова, понимаете, классно. Девочки, ну какой же классный расклад, просто удивительный. Сейчас я вам мельком покажу вид. Вот, сниму, покажу все, что у меня вокруг потом в телеграм-канале. Подписывайтесь на канал, чтобы не потеряться. Рада была для вас провести этот поток. Ой, уже, видите, голос устал. Почти 40 минут беспрерывной речи на ветру. В общем, до встречи на канале. Подписывайтесь, оставайтесь. Приходите в закрытый телеграм. Там у нас собирается такое очень тесное, такое женское приятное сообщество.
Вот, можно стать спонсором канала, там есть 3 уровня, на одном из уровней есть, опять же, вход в Telegram, доступ, поэтому выбирайте все, что вашей душе угодно. Если вам что-то непонятно, пишите мне в личные сообщения, помогу, подскажу, со всем разберемся. Ну что, пока, до связи, с вами была Ева, пока, сейчас покажу вид. С таким вот красивым видом сегодня у нас был на этой невероятной роскошной вилле расклад. Ну что, пока, до связи.